Руслан. Сегодня я вам покажу, как найти маску кролика. Маленький спойлер, подписывайтесь на Юджина и на Винди. Начинаем игру за Алана. Так, не буду мешать, наверное. Нажимаем, чтобы время не тратить. Просыпаемся в комнату. У меня есть, я знаю, как получить маску. У меня она была, я чистил данные только ради этого видео. Нам нужен респаун. Нам нужен определенный респаун. Я остановлю камеру, чтобы не затягивать время. Нормально. Наконец-то! Ура! Тот респаун. Вот ОС берем. У многих проблемы со паролем. Подожди, я же играю на самой последней версии 940. Я же проходил игру. Если ты скачаешь игру, она у тебя будет по заново. Пароль будет, если очистить данные. У меня был пароль 674224. А теперь здесь 5621. Ладно. Я, кстати, знаю баг, как не брать ключ. Давайте его проверим. Так, встаешь и ничего не получается. Так, делаем. А может не так. Пароль поменялся. Я данные очистил, у меня поменялся пароль. Очень странно. Давай же говоря, погоди-ка. Давай, говори, что-то не так. Что-то не так, не устраивает. Иди нафиг. Наконец-то он ушел нафиг. Сейчас. Вот это вот надо обязательно. Пилку по металлу нужно обязательно взять. Я сейчас вам покажу. Здесь локация Юджин, там тоже есть секретная, где мы проходим сюда. И здесь будет девушка, нам надо будет включить этот. Это очень сложно делать, потому что надо еще и пройти все. Я багом пользуюсь. Там нужно еще это включить. 6. Так, пароль. Смотрите, как делают пароль. Пароль там. Здесь подсказка есть. Север, запад, восток, юг. Север сзади нас находится. 5. Запад, подождите. Север, запад, восток, юг. Запад справа находится, значит 5. 5. 5, 6. Восток. Впереди. 5, 6, 1, 2. 5, 6, 1, 2. Пять, 6, 1, 2. Так. 5, 6. Ой. Не, наоборот. Надо сделать 5, 6, 2, 1. Наоборот. Либо здесь 5, 6. 5, 6 сделали. С другой 2, 1. 5, 6, 2, 1. 5, 6, 2, 1.
панель управления. СПС. Все, и вот этот надо теперь шкафчики проверить. Здесь будет засов. Засов, кстати, нам нужен очень. И чтобы призвать маньяка, потом нам берем болторез. Не зря же мы его вначале, я 5 попыток сделал, чтобы болторез вначале найти. Оп, кирка. Не только кирка и лом. Я проходил только на вот этом спауне. Здесь равные спауны, просто разные спауны. Так. Электронный замок. Берем кирку. Сейчас мы все закрыли, да. Вот сейчас громко он придет на звук. Не знаю. Дверь закрываем, панели выключаем, залезаем в камеру. Все, ничего точно не забыл открыть. Но нет, вроде все на месте. Кстати, почему-то первая локация вообще без капканов. Во второй, в третьей, везде, во все эти капканы есть. А здесь прямо... О, я уже 7 минут прохожу. Такое длинное видео будет. Видимо, показалось. Что я хотел видео включить? Здесь упал. Кстати, ваза похожа из Грэнни таким же узором. Странно, очень странно. А закрутить я его потом не могу. Вот, кстати, этот спойлер на маску. Вот там Юджин, собака там, в этой голове собака маленькая, будет с нами играться, не будет кусать. А вот сама маска. Там еще пароль на клетке. Ну, пароль я вам покажу. Все, я получил этот. Я могу. Сейчас что? Сейчас мы начинаем сбегать как и есть. Но только будем сбегать по... Будем сбегать по маске. Ну, чтобы маску сработать. Твою же мать. Быстро, быстрее, быстрее. Быстрее, быстрее, давай. Давай быстрее. Блин. Пипец. Попался. Я забыла отвертки скрутить. Как? Спасибо, сейчас буду все так же проходить. Пока всем буду так же проходить. Покажу вам еще, как получить кролика.
С первой попытки болтер сломался. Сейчас буду проходить, и вам покажу уже, как получить саму маску. Я забыл включить панель управления, он меня током ударил. Ладно, сейчас буду проходить. Надеюсь, вы долго не будете ждать на видео. Ничего не забыл. Надо будет панель управления выключить, что он меня ударил. За то, что панель управления сегодня не выключил. Ну, выходил посрать там, подсать. Сердце так бьется. Быстрее хочу получить эту маску. Давай, дядя, уходи. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Угу, показалось тебе, дядя. Спасибо, кстати, за подарок. Ну, кстати, в обновлении 500 он приносил подарок. А здесь он приносит ящик. В обновлении 940 он приносит ящик. Теперь раскрываем унитаз. Ну, теперь все. Рычаг, все у меня, я теперь могу. Опять делать засов. 11:35, через 30 минут я собираться. Так, что теперь нам надо сделать? Теперь включаем питание. Черт. Какого черта? Какого иди на? Фиг. Давай, давай, быстрее. Давай, давай, быстрее. Давай, быстрее. Не слово повторю. Не обязан. А поехали прям, когда он взбесится. Теперь берем этот и ломаем здесь дверь. О, сломал. Вот. Здесь будет так. Где ты, черт возьми? Где? 7. Окей, 7. Пилочку берем. Открывайся. Вот маска кролика, вот маска кролика. Первая 7. 7. 7, 6. Вот собака, она будет с нами, она не будет нас кусать, смотрите. Играет с нами. Хороший пес. Ну, а вот, кстати, маньяк там сидит. У двери. Стоит. Срезаем. 7, 6. 7, 6, 9. 7, 6, 9. Ну, сначала у вас будет там любая цифра, потом у вас там будет, будет тоже любая цифра, потом в конце будет 9, 0, 3, 7, 6, 9. Семь, шесть, 9. Вот она, маска кролика. О, подожди, на превьюшку пойдешь, на превьюшку пойдешь. На превьюшку. На превьюшку.
Все скрин сделал на превьюшечку. Как сам Виндяй сказал. Получен мой кролик. Все. Теперь за Юджина. Теперь нам надо сбежать. Как-то. А блогер проходи. Вот сюда. Чердак. Блин. Что делать теперь? Поиграемся с собакой. О, ты уже на превьюшку пойдешь. Вместе 2 превьюшки сделаю. Все, 2 превьюшки на одном видосе. Офигенно. Подожди, там дверь открыта. Я просто хочу к Эмили зайти. Дверь закрыта, дверь закрыта. Подожди. Нет, дверь открыта. Если я сейчас зайду, он меня заметит. Но не будет даже ага говорить. Офигеть. Ребята, я открыл новый баг. А-а-а! Только главное к нему близко не подходить, потому что он же заскриптован, если рядом быть, убьет. Пойдем к Эмили. Нет, не могу к Эмили, я только свою могу. Все, давай, закрывайся дверь. Ну, это классно, это классно. Крутая концовка. И открыть дверь можно, и все, офигенно. Так выглядит карта со стороны. Ну, как мы же открыли маску, она у нас теперь сохранилась навеки. Какой скрим? Ему пофигу. А, все, заскриптовано же, что он меня... Заскриптовано же, что он, например, меня же... что он меня опустил. Заскриптовано же, что я его потерял. Давай сейчас 2 концовки сделаем. Закрула и за отдель. 2 концовки в одной. За это 1 миллион лайков. Не, ладно, 1000 лайков. Лифт. Лифт включен. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Что? А лифт поднимается, интересно? Давай, быстрее. Представляете? Две концовки в одну, ну это реально очень много лайков должно набрать. Стоит он такой себе, пока я 2-й раз бегаю уже. А все, а в лифт я теперь не могу зайти, все так заскриптовано. Ну, 3 превьюшки будет. Ух, у него глаз еще такой был от цвета. Ладно, все, мы пошли. И закрыли. Все, мы закрыли маньяка. Маньяка. Теперь убегаем в лес. Ну, чтоб, конечно же. Ну, или можно пока под карту. Ну, или можно просто выйти. Все, теперь я еще покажу вам, как сделать баг в локации Юджин. Юджиновую грудовую. Чтобы найти какую-то девушку,
И... Что еще? Ну просто покажу. Давай какую-то девушку найти. И попробуем включить генератор, чтобы ее спасти. Будет тоже все. Ладно, это же будет в следующем ролике, который выйдет завтра. А теперь посмотрим концовки. Вот, именно вот эта концовка с Юджина. Топси, Топси. Нет. Разработчиков. Вот, Топси Плей. Они добавили самого Топси. Я на него подписан. В игру. Ничего себе. Ладно, можно же закончить ролик. Всем пока-пока. Давай, пока.